Ребята, всем привет! Мы приехали опять в лес за грибами. Сегодня у нас хорошая погода. Ветерочек, деревья так шумят. Так классно в лесу вообще. Блин. Фу, клопище сидит. Вот он, то видит, тот видит его. Такая гадость. Видите, ребята? Ого. Нету грибов сегодня. Наверное, потому что уже как бы давненько прям не было таких дождей у нас. Лес сухой, трава сухая. Поэтому ходим, гуляем. Смотрите, какая красота. Шум леса. Ой, прям супер вообще. Я прям в лесу, не знаю, отдыхаю. Какой-то энергии набираюсь. Люблю лес. Женя напал на целую поляну шампиньонов. Нам сказочно повезло. Посмотрите. Вот он уже нарезал. Смотрите, какие красивенькие. Вот такие вот шампиньончики. А вон тот что? Почему? О, какой хорошенький. Я показывала уже. На жареху пойдет. Ну да. Пожалуйста. Ну, вот и я нашла шампиньончик. Вот он какой. Тут немножечко срежем. Хороший шампиньончик. Ух ты, какой бабочек Женя нашел. Маленький. Такая красота.
Какой красивый лес, ребята. Такие яркие, сочные краски. Вообще супер. Смотрите, какая рябинка стоит. Красивая. Так. Как туда к ней подойти-то, ё-моё. Юля нет, что под ноги смотреть. Грибы искать, она видеосъемку ведет. Смотрите, какая красавица. Боже, какие цвета красивые. Такая вот красивая природа, ребята, у нас. А это осина. Если я не ошибаюсь. По-моему, это осина, да. Видите, какие листики у нее интересные. Зеленые еще. Смотрите, муравейник, ребята. Вот они, муравьишки. Работают, не покладая рук. Видите, какие. Вот у них вход в их домик. Птичка где-то чирикает. А я нашла грибочек. Надеюсь, что съедобный. Вот он красивый. Но он уже, наверное, немножко сухой, что ли. Испорченный. Очень жаль. Смотрите, какой был хороший грибок. Ой, жалко. Что-то там Женя набрал, несет целые руки. Что ты там, Жень, набрал? Опята? Ну-ка, покажи. Ты прям сегодня вообще сборщик суперский. Не то, что я. Уверен, что это опята? Ну что не спинка росла? Опята разве? Да, по-моему, опята. Да, опята.
ребята, вот не знаю, похоже на опятую. Наверное, опятая это. Ребята, вот встречается много груздей, но они все червивые. Вот видите. Вот они, все червивые. Блин, муху присосали. Больше не видать пока ничегошеньки. О, мне так нравится по лесу гулять. Особенно, когда есть грибы. Вообще нравится. Ну все, возвращаемся мы домой, ребята. Итог нашего сегодняшнего улова, сбора урожая. Сейчас покажу вам. Ребятки, ну вот, насобирали мы шампиньончиков. Такое вот ведерочко. На жареху хватит. И вот такой один коровник красивый, большой. Красавчик, просто красавчик. Так, ребятки.